Всем привет! Расскажу, как настроить планировщик на неделю, день и конец недели. Вот заходим в меню. Сейчас я выйду. Вот. Заходим кнопкой Set. Заходим в третье меню. И тут он, вот 3.1, это вообще его включить или выключить. Ваш планировщик работы на неделю, день или конец недели. Вот именно в 3.1 будет означать, что вы выключаете на все. Видите, есть на день можно настроить, его можно отдельно включить, выключить. Можно на неделю также график расставить и можно вот включить, выключить. И тут можно на концовку недели тоже включить и выключить. Допустим, у вас настроенный на неделю и конец недели. Вы не хотите каждые 2 раза выключать, вы просто вот тут вот его заходите. И тут выключаете OFF, и он больше не будет обращать внимание вообще на ваш расставленный рабочий график. Ну так, а чтобы он у нас работал, нужно, чтобы было ON. Вот мы ставим его ON. Тогда возвращаемся, заходим. Тут можно настроить в 3.2 меню программу на день. Тут выбираем вот первое 3.2.0.1. Это будет у нас, чтобы он обращал на наш дневной график внимание или не обращал внимания. Если, допустим, мы поставили OFF, а хотим настроить на неделю, тут ставим ON и там настраиваем. Сейчас покажу. Ну вот, возвращаюсь на день. Вот день. И тут я тогда выбираю, вот, допустим, хочу настроить на день, да. Вот первое, я ставлю ON. Тогда следующее нажимаю, через Set дальше ухожу, выставляю. Вот тут будет старт 1. Он первый раз у вас когда будет включаться. Вот у меня поставлено в 4. Поменять можно вот с этими кнопками туда-обратно. И подтвердить кнопкой Set. Тут он будет просить, когда первый раз выключится у вас. Тут так же самое, настраиваем ваше время. И опять кнопкой Set. Тут он уже просит второй раз. Допустим, я вот настроил с утра, чтобы он мне работал, и вечером. Вот тут я тоже могу его просто взять. Вот. Можно выключить, чтобы только 1 раз в день. Тогда вставим OFF и все, и он не будет, видите? И стоп тоже ставим OFF. Ну, видите, вот, допустим, было время, там можно поставить OFF. Вот он OFF, и он не будет. Он будет только тогда работать по нашему, вот, возвращаемся назад. Только 1 раз в день будет. Вот старт 1 и стоп 1, да? А дальше стоп, старт 1 OFF и стоп 2 тоже OFF. Ну вот. А если мы хотим, чтобы он первый раз у нас там, допустим, вот в 4 утра включился бы, да, в 4, а выключился там, допустим, у нас, ну, поставим, чтобы до 7 утра, да. Вот 7 утра он у нас будет выключаться. Все. И это дальше пусть есть OFF. Если было какие-то там обозначения, ставим вот OFF, видите, он тут. И стоп тоже OFF. Ну вот это будет у нас получается. Сейчас настроено только 1 раз включаться в день. И он будет включаться только с утра. Вот мы заходим, видите, он. Тут дальше он переменяется. Первый раз включается в 4, выключается в 7. Хочем добавить еще, чтобы второй раз, допустим, там у нас, ой, полежал. Включался там, допустим, старт второй раз в день, там, допустим, ну вот, в 1:30, да, и чтобы второй раз выключался он у нас, также жмем дальше, меняем, там, допустим, ну, я не знаю, сколько, ну, пускай будет там в 5 вечера, да, пол шестого, и все, вот Set, выходим. И получается, что все, у нас первое обозначение ON должно быть, есть. Тут смотрим, тоже на день ON и все. Эти все остальные должны быть OFF. На week выключено и weekend тоже OFF должно быть. Вот все. Теперь мы настроили, получается, вот он. По таймеру он будет обращать внимание. Сюда заходим, день он будет обращать внимание, видите, он. Второе, он показывает 4 утра, первый раз будет включаться в день. Первый раз выключаться он у нас будет в 7 утра. Второй раз включаться он у нас будет в 1:30. И выключаться он у нас будет там в 5:30. Вот и все. Это будет. Вот теперь он у нас настроенный на день. Ну, 2 раза в день.
там любой день, там суббота, воскресенье, понедельник, ему без разницы, он будет именно каждый день вот этим графиком. Главное, чтобы, смотрите, когда настраиваете, вот, допустим, на день, чтобы время не перекрещивалось. Может быть, у вас так получится, что вы настроите, что он в 7 утра включается, и со вторым таймером он должен был выключиться, ну там, допустим, в 5 вечера, а вы еще один какой-нибудь таймер поставили, что он выключится на неделю, да, там где... ну ладно, дойдем до недели, тогда расскажу. Ну вот это тогда получается, мы настроили на день. Вот хотим настроить, тогда выключить на день, просто off и все, не надо там дальше ничего менять. Один, вот этот вот стоит 3201, и тут чтобы было off. Он больше не будет обращать, у нас дневной график. Переходим на неделю настраивать, заходим, вот он у нас сейчас выключен, мы его включаем на неделю, да. Сюда заходим, он у нас просит, когда первый раз включаться, это у нас 4.50, когда второй раз выключаться, в 7.30, да, стоит. Ну и опять этими кнопками меняем, как нам удобно. Тогда дальше идем. Он просит вот этот на программ 1, это первый раз включаться, да, который мы настроили вот только что. Он просит понедельник ему включаться, вот мы выбираем понедельник, да, включаться. Допустим, вторник. Нет, мы не хотим, чтобы вторник он включался, поэтому первые программы настроенные наши. Вот off. Также среда хотим, ну вот, допустим, хотим. Четверг мы не хотим, чтобы он включался. Выключаем. Дальше. Тут пятницу он просит. Пускай он опять выключенный, не обращает на нашу настройку. Тут он уже просит у нас субботу. И выбираем там, чтобы субботу он включался и выключался. И воскресенье. Вот и все. Теперь вторую он программу просит. Второй раз в день настраиваем на неделю. Вот в 6 раз. Ну вот, пускай он у нас включается, допустим, второй раз на неделе. Мы настроим на, допустим, ну пускай есть пол первого дня, да, настроено. Нажимаем. И чтобы выключался он у нас, допустим, где-то в 2 часа дня. Вот берем назад, идем до 2 там. Вот, 2 часа. Это будет стоп. И опять выбираем. По понедельникам ему работать по нашему второму графику или не работать. Понедельник не будем пускай. Вот вторник пускай он по второму работает. Ну вот ставим. Тут опять среду также и так далее. Настраиваем все дни, как нам удобно. Также и третий раз. Тоже настраиваем все времена. Ну, допустим. Так, я был дошел. Сейчас, подождите. До старт 2 закончим, да? Вот, третий. Вот он просит там воскресенье, чтобы включался второй график. Опять ставим теперь программу 3 на целую неделю. Опять мы выбираем, допустим, чтобы третий раз мы можем настроить на неделю. Вот, допустим, там в 5 вечера, да, в 5:10. И выключался бы он, допустим, у нас там, ну, каких 8, да, поставим. Ну, вот поставили 8. И теперь понедельник, пускай он по этому третьему графику работает. Тут он вторник просит, пускай работает. Среда, четверг, пятница. Ну, добавим тут еще, да, и тут. Ну, и потом можно четвертую программу. Можно 4 программы. На неделю можно настроить 4 программы. 4 включения и 4 выключения. И просто выбираем опять, во сколько ему включаться и во сколько выключаться. Можно его снять четвертую. Просто крутим. Допустим, давайте снимем четвертую. Нам не надо, да, четвертую. Раз, чтобы включался он. Вот это вот меняем на... Ой, подождите, тут это рабочие дни, программа 4. Сейчас я дойду. Вот, мы дошли, допустим, вот настроили третий раз. Четвертый раз нам уже не надо на неделе. Мы хотим выключить. Тогда просто четвертый раз, где он просит старт, программ 4, меняем на off. Вот крутим до 12:00 ночи, вернее. Вот. И off. Ну, допустим, 50. И видите, он off. Тогда 00 есть еще. Вот так. Off. И также само стоп. Берем просто еще крутим до 00. И он как бы покажет вот off.
и все. И получается, тут дальше уже можно ничего не включать, потому что у нас еще стоит off. И on, и off. Ну, можем везде еще добавить off. Вот везде. Все, четвертой программы не будет, допустим, нам это слишком много. Но если вам надо, вы настраиваете свой таймер, и по нему он будет работать. Тут недельные дни, вот идет все время. И чтобы просто пройти, можно вот с этими клавишами пройти по вашему графику. Пойдем на первое нащелкаем. И посмотрим наш график. Можно просмотреть, как мы настроили. У нас должно быть 3 графика. Вот. Первое, это значение во всем. Это чтобы он обращал внимание, работал по нашему недельному графику. Заходим в второе, смотрим. Тут это мы настроили, что он будет включаться в 4:50 утра. И выключаться будет в 7:30. Потом тут у нас понедельник он будет, потому что он. Вторник он не будет по этому таймеру включаться. И так далее. Вот все недельные дни выбираем, как нам угодно. Потом он идет, вот видите, воскресенье мы настроили, и тогда просит второй раз, когда включаться. Мы настроили в 12:30, он у нас будет второй раз включаться по графику и выключаться в 2 часа. Вот он, стоп. Программа вторая, да. И опять же, тут недельные дни, и он off. Off это значит, он не будет в этот день по этому графику включаться и выключаться. А on обозначение, значит, он будет по этому графику. И вот так до конца мы идем и смотрим. Так мы можем пройти по всему меню. Если где-то что-то поменять, мы просто меняем с этими клавишами. И можно так настроить на целую неделю. Возвращаемся. И тут можно еще добавить субботу и воскресенье. Так же само добавить. Он будет on, ставим первое, и тогда тут мы добавляем нам еще во сколько? Еще один раз график. Это будет дополнительный график. Допустим, мы хотим, вот мы настроили на целую неделю, но мы хотим выходные, чтобы он почаще включался. Вот еще какой-то, лучше на листике напланируете со скольки до скольки. Получается, на неделю можете 4 программы, плюс еще концовку недели можете тут добавить. Допустим, у нас остался пробел, когда котел не работает там от 5 до вечера, ну, допустим, в любое время. От 9 вечера мы хотим, чтобы по субботам, и до 10 он еще бы чуть-чуть погрел у нас. Мы берем, вот тут заходим в это меню и добавляем, я вышел, вот, weekend, да, и тут мы ставим on, он был у нас off, ставим on, и мы добавим вот тут еще, чтобы он у нас включался один раз. Так же самое, у него несколько программ будет сейчас. Вот хотим, чтобы он 9 вечера у нас еще по субботам и воскресенье дополнительно подогрел. Ну, так как мы находимся, допустим, в конце недели дома. Ну, и мы хотим, чтобы потеплее было. Ну, 9 тут настраиваем. Ну, и пускай до 11, да, подогреет еще по выходным лишние часики. И также вот опять старт 2 и стоп 2. Получается, конец недели можно 2 программы выставить, еще добавить. Это у нас получается, мы на неделю настроили. На неделю, когда настраиваешь целых 4 у нас графика можем расставить. И по каким дням включаться недельным выбрать. А тут еще можно 2 добавить по субботам и воскресеньям. Ну, допустим, давайте настроим, как пример, да. Вот берем Enable у нас, чтобы он работал по нашему графику. День. Это очень просто. Тут 2 раза мы настраиваем, и это на целую, без разницы какой день у нас. И пускай он работает, да. Мы выключим этот день. Мы хотим на неделю настроить. Берем на день off и все. Тут дальше можем не менять ничего. Он первое обозначение 3201. Это на день, и он off. Он как бы на эту нашу программу дальше не обращает внимания. Он выключен. Берем неделю. И вот у нас включено, да, на неделю первое. Можем выключить. Ну вот включено на неделю. И вот 4 программы мы тут и наставляем. Поначалу, как я рассказывал, что старт 1 и стоп 1. И теперь вот идет он программа 1.
Тут мы выбираем недельные дни и так далее. На все настраиваем. Но в принципе я уже это рассказал. Ничего сложного нету. Если мы хотим, чтобы работал только на неделю, то мы берем вот тут on, ставим первый, выходим. Второй ставим off и weekend ставим off. Все, он у нас будет работать только на неделю программой. Вот тут обязательно должно быть, это вообще, чтобы он работал 3.1.0.1. Тут мы ставим всегда, если мы хотим, чтобы по нашему таймеру он работал, мы ставим тут всегда on. Это просто, очень просто, чтобы отключить, допустим, у нас график стоит, но мы не хотим, чтобы он по графику включался и выключался. Мы его берем сюда, заходим и настраиваем off. И все, нам не надо там эти все цифры щелкать, очень просто. Выключили, и он больше по нашему графику не будет обращать внимания. И так же самое включить. У нас уже все настроено, мы просто on делаем, и он опять по нашему графику будет работать. Настроенному. Вот он все, теперь будет по нашему графику. На день он не будет обращать внимание, на неделю не обращает внимания, на уикенд он обращает, на концовку недели. На концовку недели имеется в виду суббота и воскресенье. Мы его выключаем, суббота-воскресенье. И все, дальше можно не менять вот эти цифры. Главное, вот первое, обычно вот это обозначение идет включить на этот или нет график. Ну вот, получается так. В принципе, получается, можно настроить тут целых 2 раза включиться-выключиться, потом на неделю целых 4 раза, это у нас уже 6. И еще концовку недели можно добавить еще 2. Ну, вот у нас 8 раз он может включаться и выключаться. Ну, получается, можно настроить так, что он 6 дней у нас, точнее, 7 дней недельно будет включаться. 8 раз можно распланировать. Ну, это суббота-воскресенье, да, 8. А, допустим, на остальные дни он будет 6 раз, если мы настроим на неделю и на день. Но нам столько много, в принципе, никому, я думаю, не надо, чтобы 8 раз он включался. Потому самое удобное, я считаю, что это на день и 2 раза в день, это самое оптимальное. Вот берем, тут off стоит, тут смотрим, тоже off, это означает, что недельный график он не обращает внимания, концовку недели он тоже не обращает внимания. Ну все, тут он on, берем тогда опять день, включаем, чтобы он нашему каждый день обращал бы на этот график. Тут можем настроить 2 раза включаться и выключаться. Ну, в принципе, я тут уже буду повторяться, получается. Ну, вот мы настраиваем просто 2 графика, да. Последний раз показываю, это у нас стоит on на день. Меняем, вот в 4 утра он у нас будет включаться. Каждый день полностью он будет в 4 утра включаться первый раз. И первый раз он будет выключаться у нас в 7 утра выключаться. Вот первый график. И второй ставим, каждый день он будет включаться второй раз у нас вот по этому обозначению. И выключаться будет по этому обозначению. Это будет на каждый день. И все, это самое простое, если настроить 2 раза. Ну, все остальное, в принципе, объяснял. Надеюсь, что поняли. Может быть, кому-нибудь пригодится или поможет это все. Спасибо за просмотр. До свидания.